Всем салам, Гоша Бомжезьян на плаву. Очнулся сегодня на плоту посреди воды. Нифига себе, здесь акула. Гоша не еда, Гоша блогер. Я лежал как NPC на загрузочном экране. Что за симуляция, блин. Короче, познакомьтесь, привет, это Леха. Мы с ним в бане не были, но уже друзья. Контент пошел, подписывайтесь на канал и ставьте лайки.